беспокоит? Доктор, это для меня больная тема. Больная тема. Здравствуйте. Вы попали на Медкаст «Больная тема». Медкаст — это медицинский подкаст. Мы рады вас всех здесь приветствовать. Сегодня очень интересная тема. Мы поговорим про сухой кашель, а конкретно про коклюш. Коклюш, кстати, правильно говорить именно коклюш, а не коклюш. Это из-за французских корней слова. Заболеваемость коклюшем в нашей стране в прошлом году, в 2023, резко подскочила в 10 раз. Такого не ожидал никто. Будем разбираться, с чем это может быть связано. Будет интересно. Сегодня с нами наш соведущий доктор Полянский. Приветствую. Добрый вечер. И мы начинаем. На YouTube будет выходить видеоверсия нашего подкаста или медкаста. И мы будем еженедельно проговаривать о различных заболеваниях, о самых острых вопросах здоровья и здравоохранения. Будем говорить на нашем канале «Больная тема» о наболевшем. Послушаем истории пациентов, истории специалистов, возьмем несколько интервью. Где-то я буду вести подкаст в индивидуальном формате, где-то мы будем вести в формате ток-шоу с другими специалистами и с нашим постоянным соведущим, доктором Полянским. Минутка официальной информации. Коклюш — это острое инфекционное заболевание, которое вызывается бактериями, не вирусами, бактериями. Бактерия Бordetella и преимущественно Bordetella pertussis, так называемая коклюшная палочка. Заболевание передается именно воздушно-капельным путем, и оно характеризуется приступообразным судорожным кашлем, а также поражением дыхательной, сердечно-сосудистой, нервной системы. Вообще, коклюш считается управляемой инфекцией. Что значит управляемой? Значит, она поддается вакцинации. И вообще, на самом деле, изначально в советское время, да и вообще вот в обозримом прошлом, несколько лет назад еще, вакцинация охватывала 95% людей. Причем прививаются и беременные, прививаются дети. То есть мы сейчас дальше будем говорить о том, что коклюш опасен на самых ранних периодах жизни человека. И поэтому очень важно, чтобы у ребеночка был иммунитет. И, в общем-то, показатели заболеваемости были низкие. Раньше их удавалось держать на уровне 3,2-5,7 случаев на 100 тысяч населения. Я приведу тебе для сравнения просто. Вот ОРВИ, например, заболеваемость у детей до 17 лет, есть данные, вот у меня 2018 год, 75,4 тысячи на 100 тысяч населения. Да, заболеваемость ежегодная. А коклюш это капля в море вообще. И, меньше капли даже. Да. В крупных городах цифры побольше. Это связано с тем, что диагностика получше и людей побольше. Скученность населения. Это абсолютно нормальное явление. Есть такая тенденция, что коклюшная палочка, она имеет цикличное заболевание, то есть каждые 2-3 года идут небольшие подъемы. Сейчас чуть позже будем говорить про статистику, там по цифрам будет видно. И есть сезонность. Во время осенне-зимнего периода повышается заболеваемость. И еще есть очаговость. Очаговость — это школы, детские сады. Скученность населения. Да. Там скученность именно источников. Источники — это кто? Больные дети. Кстати, взрослые тоже могут передавать. Особенную опасность представляют атипичные формы, потому что они... их сложно диагностировать. А если их сложно диагностировать, значит, они могут распространяться более свободно, без эпидемиологического контроля. Потому что мы не понимаем, что это коклюш, и не делаем обследования, не проводим специфическое лечение. И получается, что распространяется он очень быстро. Очень высокая восприимчивость наблюдается у непривитых детей до 1 года жизни. Мы передаем привет антиваксерам. Получается, что контагиозность, то есть заразность коклюша, максимальная. От 75 до 100%. То есть каждый человек, по сути, может заразиться при контакте. Маленький человек, непривитый,
И это вообще на самом деле очень страшно, потому что очень тяжело переносится в этом возрасте. Если мы говорим про возрастную структуру, то большинство заболевших — это школьники, соответственно, 7-14 лет — это половина. Дети чуть помладше, там 3-6, это 25%. Ну и дальше идет по убывающей. Там 11% это дети 1-2 года, и одногодки до года, точнее, это 14%. Среди взрослых тоже часто встречается, и в разных очагах где-то доля заболевших до 23%, 23,7%. После перенесенного коклюша в условиях высокого охвата прививками циркуляция естественным путем снижается, и стойкий иммунитет сохраняется аж 20-30 лет. А дальше могут быть опять повторные случаи. Мы говорили про цикличность 2-3 года, ну и вот такие отдаленные варианты. То есть надо прививаться? Очень важно именно прививаться, причем своевременно. Если попытаться объяснить, что такое коклюш простым языком, а это часть нашей работы в нашем медкасте, это очень заразная болезнь, которой чаще всего болеют дети. Вызывают ее именно бактерии, не вирусы. Это очень важно. И эти бактерии, они такие же заразные, как вирусы. А в чем проявляется болезнь? Проявляется кашле. она в сильном приступообразном кашле. Причем начало заболевания не так много специфических признаков, а вот через 2-3 недели кашель, когда становится именно приступообразным, есть особенность. Ребенок кашляет, не может откашляться, и поскольку в момент кашлевого толчка это выдох, ему в какой-то момент нужно вдохнуть. И получается, что он кашляет, выдыхает, ему нужно вдохнуть, но он при этом хочет выдохнуть, кашлять, и получается конфликт вот этих вдоха-выдоха, и происходит характерный звук. Этот звук называют, у нас в России принято называть его как бы петушиным криком. Он чем-то похож на кок. Сейчас покажу. Вот этот именно звук, он характерен для коклюша. В английском языке он похож на whoop, да, то есть вот такой звук, поэтому он называется у них whooping cough, то есть тоже специальное название для кашля. И ребенку тяжело дышать во время таких приступов. Он начинает краснеть, он может задыхаться. Очень часто детей вырывает. И в эти моменты могут наступать даже повреждения легких. Малыши, им тяжело кашлять. Они еще не умеют в полной мере кашлять. В общем, эта болезнь, она очень изнурительная. И наиболее она опасна для детей до годика, когда они не умеют толком ни покашлять, ни откашляться, ни тому подобное. То есть у нас получается, что вызывают бактерии, правильно? Да. И они где заселяются? В бронхах? Я сейчас чуть дальше расскажу про патогенез. Там будет понятно. Я хотел сейчас чуть-чуть остановиться на распространенности, а именно вот есть официальные данные Росстата. 2015 год. Запоминаем. 6,4 тысячи случаев в России за год. 6,4. 16 год 8,2. 2017 год 5,4. 18 год 10,4. Скачок в 2 раза. 19 год 14,4. Еще понятно. Да. 20 год 6,1. Это, кстати, ковидные годы. Там могли легко вытесняться, недодиагностироваться случаи. То же самое касается 21-го. Очень четко видно 1,1. 1100 случаев всего было зафиксировано. Я думаю, что было не до этого заболевания, скорее всего. 22 год 3,1 тысячи. Теперь, внимание, 23 год. Есть данные с января по октябрь. То есть без ноября и декабря. 27 800 случаев. Ух ты. Ты представляешь скачок какой? Если посчитать, то было весь год... 3. Да, весь год посчитать, там как раз получится 30 тысяч, и это ровно в 10 раз больше, чем за 2022 год. И чем обусловлен такой скачок? Мы сейчас чуть позже об этом поговорим, причем это не только наше мнение, это не мы придумали, да? Есть очень интересные истории, связанные именно с коклюшем, именно с его инфекционной природой, с его эпидемичностью.
Вот как он развивается. Ты спрашивал, как он развивается. Входными воротами являются дыхательные пути. Ну, слизистая оболочка. Да, это что? Капельки секрета, слюна, при чихании, сопли какие-то, они попадают в нос, в рот. И дальше проходят через несколько стадий развития заболевания. Сначала стадия адгезии или колонизации, то есть на слизистую оболочку бактерия прикрепляется с помощью специальных белочков. У нее там определенные белки. Присоски. Ну, по сути, можно так сказать, да. И в этот период вообще просто напрочь отсутствуют клинические проявления. Это называется инкубационный период, он длится целую неделю. То есть человек здоров, его ничто не беспокоит, но он уже наполнен... Там вот эти мерзкие бактерии заселились и как бы вылупляются из яйца. Ну, заселяют слизистую оболочку. Смотри дальше. Происходит стадия локальных повреждений, когда бактерия начинает выделять токсины, в первую очередь это трахеальный токсин и аденилат циклаза. Они повреждают клетки эпителия дыхательных путей, и начинает появляться сухой кашель, причем сухой навязчивый кашель. Это катаральная или предсудорожная стадия болезни, которая занимает от 1 до 2 недель. Угу. Есть вариабельность. На самом деле там кашель с соплями может быть, да, то есть очень сложно на этом этапе заподозрить ОРВИ. Но мы понимаем, что ребенок долго кашляет. Что интересно, у него кроме кашля нет особо никаких симптомов. У него не повышается температура. Нету. И он не чувствует там какую-то слабость, еще что-то. Покашляет, перестанет. Это должно родителей наталкивать на мысль о том, что если ребенок просто кашляет сухим кашлем, или, не дай бог, они где-то слышали, что еще там какие-то дети у них кашляют в детском саду, в учреждении дошкольном, в школе, надо идти сдавать анализы. Про анализы сейчас дальше будет. Просто дальше начинается стадия системных поражений, когда под влиянием главного коклюшного токсина начинается нарушение работы систем регуляции кальция и приводит к типичному приступообразному судорожному кашлю. То, что я описывал. Во время такого приступа человеку уже не хватает воздуха, синеет, может быть остановки дыхания вынуждены. И коклюшный токсин, он также оказывает общее токсическое действие. Может поражать нервную, сердечно-сосудистую, иммунную систему. Возникают осложнения со стороны легких. Может быть уже осложнением коклюша пневмония, телектазы, коклюшная легкая. Но эти стадии уже длятся достаточно долго, от 2 до 8 недель. То есть там уже, конечно, эта вещь диагностируется. Дальше наступает постепенное выздоровление. По мере того, как формируется иммунитет, проводится медикаментозное лечение, кашель становится реже, легче, и общее состояние улучшается, но возврат этого судорожного кашля невозможно. То есть такие, знаешь, это есть понятие флешбеки. В прошлое как будто бы отбрасывает. А само восстановление от коклюша может занимать до полугода. То есть это очень а если пациент ничего не принимает, никак не лечится, как обычно, пройдет. Сейчас чуть-чуть еще и таких случаев очень много. Причем, знаешь, вот есть особенности, когда атипичная форма именно протекает. Помнишь, я говорил? Да. Там может вообще без симптомов все проходить. А как же понимаешь, поставить диагноз? 0 симптомов. Да, в том-то и дело, что человеку, если у него нет симптомов, ему по большому счету наплевать. Да ему хорошо, ему комфортно. А зачем окружающим? Помнишь, мы говорили про то, что он придет в школу, в детский сад, да на работу придет. Взрослый тоже болеет. Хорошо, но если его ничто не беспокоит, никаких жалоб нету, даже кашля нету. В этом и опасность. То есть опасность атипичной форме, она не для человека, а для окружающих. То есть он является источником, да? Да. А как его выявить? Никак, прививаться надо. Вот, его не выявишь. слова. Его не выявишь, потому что не заподозришь. Про осложнения я сказал, но на самом деле могут быть очень страшные осложнения коклюша, даже вплоть до нарушения работы мозга, энцефалопатия может быть.
пневмония, бронхиты и прочее. И остаточные всякие явления, то, что долго сохраняется, это все очень неприятно. Если говорить про особенности, у привитых и непривитых детей есть небольшие. У непривитых детей всегда болезнь особенно тяжело протекает и очень высокий риск осложнений, остановки дыхания, судороги, кровоизлияния. Я тебе скажу так, что в Штатах есть такая статистика, сейчас я найду, более 80% детей в США, которые моложе 2 месяцев, попадают в больницу. То есть 4 из 5 малышей до 2 месяцев, которые заболевают коклюшем, попадают в больничку с осложнениями. Это очень серьезная цифра. По сути, это болезнь маленьких детей. Когда ребеночек, он не окрепший, и когда ему нужна максимальная защита, очень высок риск заболеть, и самое страшное — это осложнение. У привитых детей в то же время, понимаешь, получается по-другому. Они могут заболеть именно не из-за того, что там прививка плохая, дешевая попалась, а просто у них может недостаточный иммунитет выработаться у самих. Иммунитет может быть недостаточно напряженным. То есть по силе, так скажем, да, иммунитета. Вот. И, в принципе, у непривитых детей чаще либо легкие, либо средние такие тяжелые формы. То есть все протекает проще. Вот поэтому нужны прививки в плане коклюша. Это все понятно. А как с ним бороться? Есть какие-то специфические препараты, антибиотики, там, антибактериальные средства? В английском языке есть такое понятие tricky. То есть вот с хитрецой какой-то, с подковыркой. Это касается коклюша. То есть вообще, по большому счету, конечно, надо остановить бактерию, да? Бактериальное мы лечим антибактериальным. Все очень просто. И даже есть четкие рекомендации про то, что первым назначается эритромицин, или там азитромицин. Это макролиды, антибиотики. То есть эрадикация возбудителя. Убрали возбудитель, проблем нет. Но только проблема в том, доктор Вадим, что бактерия, если убивается на той стадии, когда начались приступы, это не остановит приступы. Потому что токсины уже попали. То есть продукты жизнедеятельности попали в кровь. Ты понимаешь, колония остановится, да, заразность вот эта вот снизится, но человек будет еще очень долго выходить из заболевания. А как вывести токсины? Токсины вывести не получится. В этом случае проводится антибиотикотерапия, а лечение, оно направлено на снятие симптомов. То есть всеми подручными средствами мы проводим снятие симптомов кашля и предупреждаем осложнения. Да, то есть, больше пить, больше двигаться, чтобы больше отхаркивать. В этом плане мы с тобой сейчас как раз и поговорим, потому что я знаю, что у тебя есть козырные рецепты. А я могу только одно сказать, что легкие и средние формы коклюша, они, в принципе, лечатся в домашних условиях, все нормально, там стационар не требуется. Тем более там детей по домам рассылают, а вот в стационар попадают либо малыши, как я говорил, да, про Штаты статистику, либо попадают люди, у которых дети, взрослые, неважно, у которых тяжелая форма протекает. И вот в стационаре уже в плане лекарств используются и гормональные препараты, и антиконвульсанты, и вообще там огромный список препаратов, которые нет смысла рассказывать в интернет-подкасте, в медкасте, потому что они будут назначаться строго врачами-специалистами. Очень важно общеукрепляющее мероприятие. То есть даже на домашнем лечении. Витамины, свежий воздух, спокойная обстановка. Воздух в помещении нужно увлажнять. Сначала проветривать, очищать, потом увлажнять, чтобы он был более... чтобы на слизистые попадал более влажный воздух. Очень важно прогулки. Помогают очень хорошо физиопроцедуры. Всякие там кислородные подушки. То есть все, что будет обеспечивать организму освобождение от токсинов естественным путем. А для того, чтобы не допустить осложнений, надо их просто мониторить, и в случае чего пациентов госпитализируют. Ты спросишь, как его вообще диагностируют, этот коклюш, да? Да. Какие методы используют? Вот
для людей в повседневной жизни, для докторов на приеме очень важно, что в первые 2 недели заболевания у нашего пациента с коклюшем есть сухой кашель, непродуктивный, он навязчивый, он нарастает в динамике, несмотря на все проводимое лечение. То есть, что ни делай, он растет. И в целом состояние, я говорил, что оно удовлетворительное. Со стороны нижних дыхательных путей никто ничего не выслушивает. То есть педиатр, терапевт, прикладывает фонендоскоп, и там 0. Со 2-3 недели заболевания кашель меняется на приступообразный. Тогда, это уже караул, понимаешь? И там добавляются репризы, вот эти вот приступы слезотечения, может быть, мокрота откашливается. То есть ребенок, помнишь, я говорил, он кашляет, потом мокрота отходит, но очень вязкая, очень тягучая такая, вот это вот трудно крик отходящая. Петуха, который... Да. А диагноз, чтобы установить официально документированный диагноз, выявляется либо культура в бактериальном посеве. То есть мокрота. Или мазок. Мокроты, верхние дыхательные пути, да. Откуда получится? Специфический фрагмент генома обнаруживается методом ПЦР, полимеразно-цепной реакции. ПЦР сейчас всем известно благодаря... ковиду. Да. Значит, смотри, у непривитых детей, у взрослых, у кого иммунитета не должно быть, у них иммуноглобулин М определяют в крови. У привитых детей изменения по иммуноглобулину G и А. Они такие достаточно сложные для понимания, я сейчас их не буду озвучивать. Бактериологический метод – это все-таки золотой стандарт, и он абсолютно подтверждает, если палочка высеялась, ее не должно быть, никакой нормы не существует. Если она высеялась, то все, значит, уже... понятно. Пиши пропало. Сейчас еще используется молекулярно-генетический метод и серологические методы ИФА. Реакция непрямой иммунофлуоресценции. Все, все, что доступно в биолабораториях. А у нас эти методы все применяются? Есть, да, все есть, но не все есть, допустим. А на каком уровне они применяются? То есть в районной поликлинике, либо в горбольнице? Мазки берут везде. Так. ПЦР берут везде. Более сложные методы за деньги. То есть вы всегда можете пойти... И куда это все отправляется? Это зависит уже от маршрутизации лаборатории конкретной. У частных лабораторий свои исследовательские маршруты, у городских лабораторий они там свозятся в какую-то одну лабораторию, приходят результаты. Из поликлиник там приходят. Отлично. По такому принципу. Спасибо. Так, я подготовил 2 частных случая от коллег по YouTube. Будет интересно послушать. Это доктор Игорь, по-моему. Да. Я встречал его видео. Появляются случаи, и сейчас тоже они, когда врачи не хотят ставить диагноз коклюша. И уже родители говорят, давайте мы возьмем анализ на коклюш. Терапевт или педиатр, точнее, в этом случае был, говорит, вы знаете, нет, анализ брать на коклюш не буду, но никаких тут показаний нет. Может быть, это типичное течение, посмотрите, вот вся группа в детском саду заболела. Да вы что, нет, какой тут коклюш у нас может быть? Люди идут, сдают анализ сами в лаборатории, получают диагноз коклюша подтвержденного, приносят педиатру, показывают, вот знаете, вот у нас результат-то есть, вот. Нет, вы знаете, ставить я не буду. Это, скорее всего, ложноположительный результат. Почему не хотят ставить? Потому что вспышки коклюша – это всегда результат, как считается, недоработки самих врачей в плане профилактики. У нас есть лечебно-профилактические учреждения. И вот как раз в том случае, о котором я рассказываю, практически все дети в группе точно так же сдали анализ. Родители, благо, в соцсетях сейчас общаются достаточно хорошо. Практически все был подтвержден коклюш. Вот. И дальше начались обращения к заведующим отделениям. Давайте как тут. Врач не хочет на коклюш ставить. Вы знаете, нет, мы ставить не будем, пока для этого нет оснований. Обращение вначале в организационные структуры Минздрава ничего не дали. А вот обращение в страховую компанию, помните, мы в свое время говорили как раз про то, что самым действенным вариантом воздействия на медицину сейчас в системе ОМС является как раз звонок в страховую компанию. На обратной стороне полиса есть телефон. Родители так и делали, позвонили в страховую компанию, и проблема решилась достаточно быстро. Через 2 часа сняли заведующим отделением, и диагноз коклюша был поставлен. Но самое главное, что был объявлен карантин в детском учреждении, и удалось вот эту вспышку локализовать, не распространить на достаточно большое количество детей. Как тебе история? Впечатляет. Никто не хочет карантин вводить. На самом деле, я считаю, что если бы своевременно проводили профилактику, вакцинацию, то была бы другая история совершенно.
Я вот как раз-таки думаю, что такие ситуации сплошь и рядом. Мы сейчас еще второе послушаем с тобой. Так, это доктор Комаровский. Ну, видео, правда, старое, поэтому не обращайте внимания. Хотя ситуация, как мы выяснили, по доктору Виктору не изменилась за 10 лет. Это мне больше всего как журналисту интересно. Почему? А вот на самом деле здесь начинается очень много интересного для журналистов. Есть вот такие болезни вообще, которыми как бы в цивилизованной стране вроде как болеть стыдно. Для страны стыдно. Есть в медицине такое понятие. Я сделаю ремарку, что там подобная ситуация, уже не будем это просматривать. Тоже отказ, да? И вот доктор Комаровский взял на себя смелость объяснить, почему. С целью соблюдения авторских прав я перескажу историю доктора Комаровского своими словами. Есть такие инфекционные болезни, которыми в цивилизованной стране болеть как бы стыдно для страны. Это так называемые управляемые инфекции, заболевания, распространение которых регулируется вакцинацией или санитарно-эпидемиологическими нормами. К ним относятся, например, дифтерия, полиомиелит, краснуха, корь и коклюш. Высокий уровень заболеваемости коклюшем указывает на проблемы в организации здравоохранения. В одной конкретной поликлинике врачи часто ставят диагноз коклюш, хотя по документам 95% детей должны быть привиты. Выясняется, что многие родители подкупают врачей, чтобы те выписывали ложные сведения о вакцинации из-за страха перед прививками. Также становится вопрос, качество самих вакцин, какое оно? Если врач ставит диагноз коклюш, он обязан сообщить в санэпидемстанцию, которая должна провести расследование, но это означает дополнительную работу, порчу статистики заболеваемости и возможные штрафы. Поэтому педиатры часто предпочитают не ставить официальный диагноз, объясняя родителям, что коклюш у детей обычно протекает без серьезных осложнений. Противники прививок используют два основных лозунга. Утверждают, что коклюша якобы не существует, а также говорят, что даже привитые дети иногда болеют, ставят под сомнение эффективность вакцин. Они зарабатывают себе славу как борцы против вакцинации. Так, я, можно, первый начну. Вот у меня есть что сказать по этому поводу. Потом, по поводу того, что мы услышали от заслуженных докторов Ютуба, со всем уважением к ним. Это все чистая правда. Причем потому, как поставлена история, можно как раз-таки такой вывод сделать, потому что это все очень вяжется с реальной жизнью. Про бумажки, про заболеваемость, про отчеты, про прививки, про охваты, про диспансеризации и прочее. Давай сосредоточимся вот на чем. Основная мысль, которую каждый человек должен, неважно, есть у него дети или нет, должен вынести отсюда. Борьба с прививками поголовная – это неправильно. Потому что есть прививки, которые являются сомнительными по поводу новомодных заболеваний. А есть прививки по поводу заболеваний, которые раньше являлись самыми летальными заболеваниями среди детей младшего самого возраста, а потом именно благодаря прививкам и вакцинации они перестали практически нас беспокоить. Мы помним эти цифры, да? 3,2 ребенка на 100 тысяч заболеваемость. Да. И то, что показатели заболеваемости скакнули в 10 раз в будущем, может стать хуже. Коклюш переносится тяжело. Представьте, кашлять полгода. Взрослому человеку тяжело, а дети, не дай бог. Тот, который перенес легко, может перенести это заболевание тому человеку маленькому, который может его в принципе даже и не пережить. Заразить. Да, именно. Поэтому антиваксерство, антипрививочники в данном случае – это практически преступление. Это очень важно. Я хочу, чтобы сегодня из нашего разговора люди подчеркнули именно вот эту основную мысль.
Хорошо. Да, я еще вот что забыл добавить сейчас. Вот смотрю то, что я подготовил из зарубежных источников. Ну, у нас тоже это встречается. Надо помнить, что вообще лимфоцитоз в анализе крови, в общем, характерен для вирусов. Видимо, это связано с особенностью иммунного ответа. Именно при коклюш часто отмечается лимфоцитоз. Не поголовно, но часто. И особенно это у самых маленьких. А вот данные. Одно большое исследование коклюша показало, что у новорожденных и детей Германии перед общей коклюшной вакцинацией было выявлено, что 90% невакцинированных пациентов имели вот этот пароксизмальный кашель, приступообразный, да, 90% случаев. То есть это такой типичный признак. И у 79% был вот этот звук. На английском он называется whooping, а то, что я говорил... Кукарекинг. Да, кукарекинг. 53% детей рвало после кашля. И только у 6% была лихорадка. То есть это исследование подтверждает то утверждение, тот цикл симптомов, на который надо обратить внимание, чтобы заподозрить коклюш еще на ранних этапах. Теперь мы предоставим слово доктору Полянскому и послушаем, какие еще есть средства именно борьбы с кашлем. Помимо лекарственных препаратов, какое нелекарственное лечение можно использовать. Я посмотрел, что нам предлагают на Ютубе. Какие народные рецепты? Первый рецепт. Берем стакан молока, доводим до кипения, и в него 2 зубчика чеснока. Через чесноковыжималку собираем не только то, что снаружи, но и то, что внутри. И в теплое кипяченое молоко. При необходимости можно добавить чайную ложку меда. Этот напиток немножко остужаем до теплого состояния и выпиваем, не процеживая. И второй рецепт, тоже очень популярный на страницах Ютуба. Это стакан молока, доводим до кипения, туда же помещаем сливочное масло, столовую ложку меда, перемешиваем, щепотку соды, там на кончике чайной ложки. И также добавляем желток. Но желательно, чтобы яйца были свежие и не домашние, а магазинные, как говорится, потому что они проходят контроль качества. Этот желток туда вмешиваем и полученный раствор выпиваем. И, как правило, такие народные средства помогают от кашля, от бронхита при постоянном приеме 3-5 раз за 3-5 дней. Это были средства, которые, так сказать, для внутреннего применения, которые помогают бороться с кашлем. Но есть еще одно средство, которое используется в виде наружного применения, так называемая лепешка. Да? Для ее приготовления используется столовая ложка меда, желательно жидкого. Если такого нет, а имеется в наличии густой, то ее желательно растопить на водяной бане. В этот мед добавляется мука, столовая ложка до такой плотной консистенции. И столовая ложка горчицы. Все замешивается и постепенно добавляется еще пару столовых ложек муки. Для того, чтобы консистенция была достаточно плотная. Дело в том, что если приложить лепешку на кожу, а температура тела достаточно высокая, то и консистенция лепешки будет не слишком густая, она может потечь. Вот. А это все делается для того, чтобы не было потеков. Затем формируется лепешка, замешивается, укладывается на 2-3 слоя марли, вот, и прикладывается, в данном случае, к грудной клетке. Почему на кожу, а не внутрь? Да? Почему это эффективно?
Типа, а можно с таким же успехом приготовить любую другую лепешку и положить. Можно? Можно горчичник положить. Вот можно, почему но- объясни лепешка. Лепешка оказывает свое эффективное воздействие за счет того, что в ее составе имеется горчица, которая раздражает нервные окончания и усиливает кровоток. Усиливается приток крови к тому месту, где наложена лепешка. А мед обладает своим составом большое количество витаминов и микроэлементов. И усиленный кровоток разносит эти витамины по кровеносному руслу, и в частности в легкие. Мука служит как наполнителем для того, чтобы придать нужную консистенцию. И также туда можно еще добавить столовую ложку растительного масла, чтобы она была более эластичная, эта лепешка. То есть получается, что это точечная транспортировка полезных микроэлементов противовоспалительного действия. Которые прикладываются буквально к пораженному месту, то есть на грудную клетку. Физиотерапия. Ну, своего рода. Просто есть препараты, которые выпиваются внутрь, да, вот те же самые коктейли с молоком. И за счет русла крови, кровеносного русла, она уже распространяется по всему организму. Но это не значит, что они конкретно к легким и к пораженным, где находятся бактерии, доставляется. Она доставляется по всему телу, в том числе и к бронхам, к легким. А в этом случае лепешка накладывается непосредственно на область легких. Поэтому можно применять и то, и другое средство, и в комплексе они окажут свое благотворное воздействие. Это средство не рекомендуется использовать беременным женщинам и у лиц, у кого есть проблемы с желудочно-кишечным трактом. В частности, гастриты, язвенная болезнь желудка. За счет того, что раздражается слизистая желудка, усиливается кровоток. А местные средства можно применять только с осторожностью. Будьте здоровы, берегите себя. Большое спасибо доктору Полянскому. И спасибо вам, что уделили нам свое драгоценное время. Пожалуйста, оставьте лайки только в том случае, если вы нашли информацию, представленную в нашем медкасте, полезной. И обязательно поделитесь, возможно, своим опытом или оставьте свои пожелания в комментариях. Нам будет очень интересно, полезно и приятно. А также хочу заметить, что буду ждать вас здесь же, на том же месте, через неделю. И будьте здоровы. Что вас беспокоит? Доктор, это для меня больная. Больная тема.